Здравствуйте, друзья, подписчики и просто надушные люди. Приветствую вас на канале Forest. В этом видео покажу, что я творил летом. Это предварительная подготовка к изготовлению самого камина, потому что потом еще самих отделочных работ гораздо будет больше. В общем, привезли мне почти 2 куба, наверное, даже больше куба, наверное. В кубах не помню, что оно там вышло. Больше 2 кубов, это точно. Лиственницы, она просто напиленная, сырая, то есть нигде не вылеживалась, как говорится, самый свежак. Поэтому с отдиркой коры, очень много ушло времени и сил. То есть она очень плохо отдиралась. Я там специально даже скобель для нее точил. Но в итоге удобнее оказалось обычной штыковой лопатой заточенной все это сдирать. Как-то пришлось, очень много времени заняло это по обдиру. Потому что под корой бы оно гнило все такое. Как кора, кстати, цвет очень красивый такой. Фиолетовый, аж прям местами отливает, прям очень яркая, красивая. Сосед даже взял этой коры для лечения, что там лечат ими, говорят. Друг набрал ее, чтобы под клумбу насыпать. В общем, вся кора куда-то разошлась, всем она пригодилась. Вот. Да, напилили это сразу же у меня где-то по 2 метра основные, по 2,5 столбы. Основные доски длинные для портала камина почти 4 метра. Толщина 100, 120 и 150, то есть 3 размера полки будет изначально. Вес вообще нереальный получился такой по весу. В собранном виде пытались поднять даже жигулевским донкратом. Одну сторону он ее даже не поднял. То есть тут гораздо больше тонны, я не скажу, что там 1,5, но одну сторону жигулевский донкрат не поднял этой штукенции. Пришлось более мощный донкрат подставлять, чтобы поднять всю эту конструкцию. Уже в собранном виде, так предварительно собиралась неоднократно, и заказчику скидывались фотографии уже в собранном виде, как она будет выглядеть. Приблизительно определялись ширину столбов, как они будут смотреться широко, потому что когда все это собрали, изначально по чертежу самой картинки достаточно такая крупная вещь получилась. Я постараюсь в конце видео покажу фотографию, эскиза самого камина, какой он должен быть. Вот. И это уже пропорции, одно дело на листочке, говорится, проектно, другое дело визуально, когда это собираешь, уже получается картинка, что можно прибавить, где можно убавить, то есть, это лучше визуализируется. Вот. Лиственница сырая, обрабатывается очень плохо, даже при какой-то обдирке, шлифовке, очень сырая. Из-за этого и тяжелая. Потому изначально напилили на основные плашки, оно несколько недель еще просто заветривалось, чтобы можно было поверхности немножко обрабатывать. И почему-то одно бревно пахло деревом, лиственницей, а другое, я не знаю, как бы это сказать, как будто кошки нассали. Запах вонючий. Потому что когда мы пилили, там рядом вольер с овчаркой, мы думали, что это он там что-то от него попахивает. Но в итоге поняли, что это опилки, надо после каждой пилки, ремонта или пиления сразу же убирали их, потому что запах стоял такой кисляк какой-то, прям действительно как кошки на тряпку нассали. И главное, это только у одного бревна, то есть они, эти 2 бревна с разных по ходу партий, одно пахнет деревом, приятно, а другое каким-то кисляком непонятным. А так по фактуре, по всему деревья абсолютно одинаковые были. Предварительно распилил пенек на 2 чашки. Это будет лапы, на чем будет стоять основная нижняя полка толстая. Будут выпилы сразу сделаны под бревно, то есть эти все нюансы будут учтены обязательно. Вес, конечно, очень нереальный. Я говорю, даже сорвал плечо. У меня месяца 2, наверное, плечо болело. То есть, когда закидывали, особенно самую верхнюю полку вдвоем, если тут в одного, это дело не ворочать. Вдвоем с Сергеем мы тут все это двигали. Чтобы самую верхнюю полку поставить, как здесь, на самый верх, уже когда берешь на грудь эту штуку, еще на вытянутых руках ее поднять по очереди при этом. Тогда немножко ключицу и потянул. То есть, это уже немножко подвялись. Очень тяжелое дерево. Бревна, это вообще просто даже катать их тяжело было. Это предварительно была сборка, как он будет. То есть решался вопрос, или будет врезана полка средняя, или будет запил. В итоге решили, что все-таки будут все 3 полки, верхние будут цельными останутся. Никаких запилов бревно не будет. Будет верхняя часть разделена на 2 небольших пенька, и нижние будут более метровые. То есть как-то такая конструкция была решена, принята за основу, без запила. Чтобы можно было при желании всегда двигать,
ну там сузить портал, расширить по месту уже. Вот это после предварительной сборки все это уронили. Грохот такой хороший был. То есть бревна тяжеленные. Ну вот, соответственно, опять еще дали несколько дней полежать, потому что начинаешь обрабатывать поверхность, а она прям вода проступает. То есть зачищать, забивается все, любые диски, любые там карбид вольфрамовые, там, любого зерна моментально. Соответственно, вот каждый раз начинаешь что-то делать, даешь по какие-то там неделю-две просохнуть. Хорошо, хоть под навесом это все эпопея затянулась. Вот, заранее просверлили отверстия в столбах, в тех частях, которые будут ну, как бы вставать на основную нижнюю полку. Но это уже потом в перспективе, скорее всего, будет там черенок березовый стоять, уже по месту засверливаться, чтобы уже основание нижнее не двигалось, никуда крепилось. По крайней мере, так-то вот в собранном виде оно стоит очень хорошо за счет собственного веса, то есть вес давит. Но все равно я думаю, что будут закреплены все эти конструкции анкерами, прикручены, и между собой, скорее всего, на винты такие по дереву с потаем запиленный будет засверлен. Ну вот черенок с одной стороны пытались ставить, подвинуть. Ну очень действительно как бы тяжелые пни. Это вот сосна по сравнению с этим деревом, но это просто пушинка. Ну, вот несоизмеримо никаким местом. То есть очень лиственница тяжелое дерево. Тем более, особенно когда оно вот только сырое, то есть не выжжется. В итоге было-то принято решение сделать основные заготовки. И в итоге оставили это все уже напилено, сложено. Оставили до весны, чтобы оно все-таки еще часть вымерзла, потому что нужно будет сверху еще брошировать, лифовать, чтобы дерево лучше просохло. Все трещины основные уже как бы вылезли. Потому что дерево будет сохнуть, его будет еще рвать и продолжать. Тем более, если бы сейчас занесли в дом, с отоплением ее порвало бы сильнее. Могли и доски повести, сами вот эти вот полки. И непонятно бы, что дальше было. Вот, соответственно, лучше дать ему немножко промерзнуть. Потом она еще зиму простоит, еще лето в доме уже без отопления еще подсохнет. Какие-то, если некоторые трещины будут потом расширены или появятся, можно будет всегда маслом доработать, ну, чтобы этих белых пробелов не было, потому что все будет покрываться маслом. Два оттенка, скорее всего, полки будут посветлее самих столбов, столбы будут потемнее. Тут задача, как бы нужно было составить столбы, чтобы они как бы изображали что-то подобное на кору. Вот мы верхние все слои потихоньку снимали, они подсыхают, и так вот каждый день по чуть-чуть. Что очень как бы тяжело работать с сырым деревом, особенно если это фигурно делать. Никакой наждачки, ничего там не хватит. Вот. Потом в итоге искусственно была нарисована кора уже фрезером, V-образным сверлом, там 12 хвосты XNT-шные эти фрезы с большими такими углами. Вот ими уже и рисовался сам основной рисунок коры, изображая. Потом это будет все еще тоньше брошироваться щетками. Я думаю, это по весне только все это продлится, когда это все выстоится. Ну, вот такой получается гигантский портал без лиственницы. В чистом виде, я думаю, что будет шикарная вещь получится, потому что помимо того, что будет собран портал, в нем будет еще врезан дымоотход, или как там называется, дымоход, в таком виде колокола. Он будет проходить через все полки, тоже будет из лиственницы. То есть там достаточно будет такая громоздкая конструкция получится. И на основании будет стоять уже электрический камин, ну, имитирующий там дерево, как, то есть не с настоящим огнем, то есть он будет имитировать огонь, там и бревнышки, и досточки, все это будет играть, но он будет электрический, он будет и как бы визуально изображаться камин, и при этом даже греть. Ну, там даже вроде увлажнитель, если не ошибаюсь. То есть это уже эпопея будет у нас по весне продолжаться. Ну, вот такое получилось видео, строго не судите. Как есть, так все рассказал, как говорится, без сценария. Подписывайтесь, до новых встреч, друзья, счастливо! Ну, так оно у меня консервировано. Все будет накрыто пароизоляцией. Пусть дальше просухает, проветряет, как говорится, проветривается. Все проложено.
Уже новые трещины пошли, вымерзают потихоньку. Ну, вот такой вот камин должен получиться. Это уже эпопея будет по весне. С порталом, с вытяжкой со всей. Я думаю, это уже весной вы все увидите. Подписывайтесь, чтобы не пропустить очередные новые видео. До новых встреч, друзья. Счастливо.